Я решил снять в связи с тем, что при движении автомобиля я услышал шум, который ассоциировался у меня с таким явлением, как попадание какого-то камня или песчинок между тормозной колодкой и тормозным диском на автомобиле. Ну, для того, чтобы облегчить себе жизнь, я перерыл кучу различных видео на ютубе, значит, применительно к этому явлению и, в общем-то, не определился, почему возникает шум при движении автомобиля в районе колес. Поэтому пошел по простому и надежному способу поиска подобного рода причин. Начал снимать поочередно передние и задние колеса. И по закону подлости, значит, саму причину обнаружил уже в последнем четвертом колесе. Значит, и эта причина заключается в том, что отклеился фрикционный материал от металлического основания. Но я подумал, что это может возникать из-за того, что машина эксплуатировалась на сырой дороге, и ржавчина, которая возникает уже на самом металлическом тормозном диске, как бы приваривает фрикционный материал колодки к самому тормозному диску. И когда начинаешь движение, возникает дополнительная нагрузка, как бы срезывающая такая, значит, срезывающий такой момент, значит, или отрывной, и отрывается фрикционный диск. Значит, сам фрикционный материал не выпал из гнезда, из тормозной скобы, вот, или из тормозного суппорта, он там удерживался, но тем не менее, значит, при движении где-то на скорости 80 километров такой шум начал возникать. Значит, обращаясь к различным специалистам, даже в магазины для иномарок заходил, все говорят, нужно смотреть, разбираться, там все такое, называли кучу разных причин, значит, которые как-то меня не убеждали. Я понимал, что причина есть, ее надо найти, потому что тормоза – это очень важная составляющая безопасности при управлении автомобилем. И вот таким вот образом, так сказать, методом научного тыка начал искать и нашел, что отлетел фрикционный материал. Слава богу, что у меня были запасные колодки, я их поставил, поэтому считаю, что любой водитель, который услышал подозрительный шум, значит, в районе колес, который ассоциируется с неким таким вот шорохи, как бы шорохом таким громким, свистом или писком, значит, как будто бы что-то попало между тормозным диском и колодкой, нужно искать обязательно, находить и устранять эту причину, потому что она, естественно, влияет на безопасность движения.